что делают, а вот дебил, вот дебил. Вот не справился с управлением. Вау! Все. Ух, ебич снился. Еще один. На. Ты снял их? Да. Опа! 没有，可是刚才我是。 Седан, по всей видимости, не рассчитал свой тормозной путь и врезался впереди идущее авто, которое по инерции столкнулось со следующим автомобилем. Похожая ситуация произошла на перекрестке Кубано-Набережной Советской. Водитель серебристого седана, видимо, решил пойти на обгон, но не заметил припаркованный на обочине авто. В итоге ремонт предстоит сразу 4 машинам. 어. 우리 어려. Вон там врачи показывают. Трамваю тоже чистит дорогу. Гордятся своим гимном, говорят, у нас самый крутой гимн. У нас самый крутой гимн, понятно? У нас настолько крутой гимн, что мы даже второй куплет не знаем. Понятно? Мы на первом в экстазе уже впадаем, и нам второй... Вот именно, ты сам говоришь, что делал, дохуя, зачем я тебе там? О боже мой, кошмар такой. Ты ж хоть чуть-чуть, ты твою мать же смотри, что ж ты делаешь-то, а?
Грызуны мигрируют из дикой природы в человеческое жилье, там они находят пропитание и спасаются от воды. Экономика Египта страдает от резкого сокращения потока туристов. Вот так, нормально, чтобы пусто было, я охуен! Я просто охуен! Обнаружен сигнал. Да, ты тоже. Да. Ты что, мать, творишь? Я завернул. Ёб, вот дебил. Боже, вот теперь